И всем привет! С вами Садноград. И поскольку нас уже целых сорок человек на моем канале, это юбилей мой, который первый я праздную. И я забабацал механизм по взрыву ТНТ. Думаю, вам понравится. Про... И начинаем смотреть. Я это комментировать не очень смогу. Так, заходим и ломаем этот блок и все, по идее, должно быть круто. Вот вы смотрите. И сейчас начнется. Ну, ой, так, черная обрезка начинается. Вот в а этой деревне заложен динамит. Я пока просто так оставлю. Я не знаю, что там у меня. Чего не говорит ничего? Я не понимаю, что за, что за, что за фэш мои механизмы? Что? Нельзя? Ну, я не понимаю, почему лава не льется. Что тут такое вообще? Ты да что за бред? Ну ладно, я не знаю, почему тут лава не льется, но ладно. Давайте. Все, теперь она льется. Ой, переборщил я, кажется, с славой. Ну, я не знаю, почему это. И все сейчас, по идее, должно сработать. Если не сработает, то очень странно. Ну, в принципе, не очень, потому что это первый мой такой механизм. Вот, пошло, поехало. Смы смотрите! Эй, вы смотрите, ати-бати, деревни взрываем, пахи. А, это капец, вы смотрите, как все бомбануло. Вы посмотрите, столько лагающих табличек. Что за хрень? Столько лагающих табличек. А, -а, а, ну ладно. И раз такой юбилей, я же народ не буду делать просто обычно там как бы, это самое, ну просто обычное видео с механизмом. Я вам еще покажу, как сделать, как бы, магический такой шар. Я буду делать ледяной шар. Вы можете экспериментировать с цветом коврика и делать другие шары всякие, то есть земляной, например. Делаем вот такую вот конструкцию. Вот. Тут сюда вот разливаем воду. И ставим сюда очень много ледяных, ну, того цвета, который вы хотите, ковриков. Так, ну я пока ставлю. Вот. Я ставлю, ставлю. Ставлю, но много надо. И, кстати, у меня хорошая новость. Я могу... У меня, как я обновила iOS, да, вот, я у меня теперь добавилась функция интервальная съемка. Через YouTube Capture я буду все связывать и получается, ой, блин, что у меня это самое. А сейчас вот мы, когда вот так делаем, закрываем, я могу с ускоренной съемкой делать. Вот эти вот четыре блока ломаем. Ведь одяг, у нас как бы такой магический шар, на видео это не очень хорошо видно, но все-таки у нас такой магический шар. Ну... Кстати, поставьте лайк за юбилей и все-таки за этот гребаный новый чехол, который мне пришлось починить. А я вам говорю, всем спасибо за просмотр, всем удачи и пока.